И за полгода эти да мы потеряли соответственно огромную ну, практически нашу армию профессиональную. То есть воздушные садные войска на процентов 70 78% морскую пехоту и войска специального назначения, которые часто в том числе кидали на штурмы. А, значит, вот этого бездарного и, главное, преступного управления войсками. А, и соответственно потом были мобилизованы, да, чтобы вот эти вот как бы восполнить, которые сейчас являются. Uh, Но ну, Я не знаю, как это сказать. Да? Это, ну, это очень страшные вещи. Людей просто взяли и бросили. И они находятся уже четвертый год на фронте. Uh, я представляю, какое там uh, технологическое выгорание. Я смотрю uh, видео, в том числе, от, uh, с той стороны да, наших оппонентов. Uh, вижу, как ППЛА убивает наших солдат, которые uh, часто либо вообще бездействуют, когда видят, что на них идет смерть либо заслышав значит, звуки э, э, дрона, стреляют в себе в голову, либо не борется, то есть начать самоубийством. А люди, которые мобилизованы, они э, просвета и не видят. То есть, э, более того, раненых, э, тяжело раненых возвращают на фронт. Мы ну, вот сколько бьемся там из, -за офицеров, из рядовых, да, значит, которые пытаются вернуть, которые не в состоянии если боевые дети, потому что не побиты не поломанные ноги, где-то нет кого-то костей там, да, и все равно пытаются туда вернуть. И вот у нас там нашего ополченца а, Сергея, которому помогает, который потерял в 2016 году, а, он житель Луганска, потерял, значит, две ноги танком, там, по самой, как бы, там, вот его тоже, Павел знает, да, вот, мы ему помогаем. Так вот, его брата, единственного оставшегося в живых, родного брата, на костылях забрали из квартиры и отправили обратно э, в подразделение на фронт. Он до этого получил два тяжелых ранения. Вот вопрос, как они будут воевать, какую пользу они смогут принести, будучи в таком состоянии. Я знаю, что если будет наступление, это марш. Вот, э, в броне АК, он это все на себе, где я где жiyor, линя, э, и осколки из меня не вытащили, я на себе это чувствую, что если я пройду, какое-то количество километров пешком без брони, у меня нога отказывает. А если я одеваю на еще броню, я гагу, наверное, через километр. Понимаешь? А это на костылях. Вот тебе подход к людям. Людей не ценят, не любят и не уважают. Кто? Негодяй. Мы знаем, в том числе, подразделения весь мясники, которые массово убивают а личный получается, это героев России. Вот такие вот у власти в почете.